Я, я смотрел впервые, хотя принимал участие, давая интервью этому фильму, но мне фильм очень понравился. Он мне, знаете, чем понравился? Он мне, во-первых, понравился хроникой. Во-вторых, он мне понравился там, что там все объективно и ничего не надумано, и никого не восхваляет. Все как было, так и есть. То, что сегодня на фильме присутствовало три президента, это дорогого стоит. Поэтому я очень благодарен всем президентам, которые сегодня пришли, бывших и президентов не бывает. Пришли, поддержали. И я считаю, что накануне 90-летия клуба «Динамо Киев» это фильм выпущен вовремя, это хорошее событие. Инициатива исходила не от нас вы это прекрасно знаете, но мы помогали и делали в течение двух лет все, что могли, чтобы этот фильм удался. Мы послушаем мнение футбольных людей, мы послушаем мнение простых болельщиков и сделаем уже настоящую оценку этому фильму. Можно ли из этого фильма сделать вывод, учитывая системность Лобановского и подходы, как выиграть Лигу чемпионов? Смотрите, как выиграть Лигу чемпионов, делать выводы должны тренеры а вот как учебное пособие раздать эти фильмы в наши детские спортивные школы, чтобы они понимали, у них был патриотизм, в каких командах они играют, я сказал это. И считаю, что это меня должны услышать тренеры нашей детской спортивной школы, начиная директора и кончая тренерами. Это необходимо делать. Необходимо делать, чтобы молодые ребята, которые они даже не видели, не знают многие, кто такой Лобановский. Поверьте мне, даже играя в футбол сегодня. Потом уже, если они попадают там, в команду там, Дубль или У19, они понимают. А так они не знают. Они смотрят, у них перед глазами Ливерпуль, Бавария, Манчестер Юнайтед. Но для того, чтобы туда попасть, надо здесь завоевать себя и, как, и стать звездами для того, чтобы их туда пригласили. Поэтому мы должны, наше поколение, показывать то, что было в прошлом. А тогда у нас будет настоящий. Илья Михайлович, сегодня на матче была команда первая. Как вы думаете, просмотр этого фильма может как-то повлиять на их отношение к работе, на мотивацию, о которой так много разговоров? Ну, смотрите, ну, я вообще не понимаю, еще раз говорю, что такое нету мотивации. Когда люди получают уже этот фильм, скорее я сказал, что его надо раздать как, как пособие не для первой команды. А для, для детей, которые приходят в школу, чтобы они видели, вот эти ребята у 19, которые вот-вот стучатся в двери первой команды, вот для них. А эти ребята, они уже немножко избалованы, я, и мною в том числе, чтобы вы понимали. Они, и, ну, мы сейчас все приведем в порядок, мы им быстро поднимем мотивацию, поверьте мне. Я это все сделаю. Мотивация. Если у многих потеряна мотивация, то они не будут играть в клубе Киевского Динамо. Раз. Во-вторых, я им быстро эту мотивацию подправлю, потому что э, много денег, говорят, не бывает. Но у меня складывается надо такое впечатление, что они, они уже даже из-за деньги играть не хотят. У меня складывается такое впечатление. Хотя у меня не ко всем есть претензии и просто э, единственное могу сказать, та перестройка, которую начал Сергей Станиславович на мой взгляд, была запоздалая. Меня обвиняют в том, что я сказал, что мы начинаем перестраиваться уже в сентябре по ходу. Я ничего не говорил, оставил задачу выйти из группы Лиги чемпионов. Это первое. Но э, о том, что мы будем водить молодежь, начиная и на подготовительном сборе в июне месяце и понимая, что может быть даже сезон провальный, мы с Сергеем Станиславовичем говорили об этом в июне месяце. После окончания сезона, понимая, что трансферы громкие, нам сделать не удастся. Что такое громкие трансферы? Я не имею в виду Рональду, Суарес и прочее. Я имею в виду игроки, которые были бы значительно сильнее наших игроков. Таких игроков сегодня практически пригласить в команду киевского Динамо невозможно. Или надо платить огромную трансферную сумму плюс огромные, огромные э, зарплаты, которые сегодня я не считаю платит платить нецелесообразно для того, чтобы они играли два матча с шахтером или четыре матча с шахтером и там пару матчей там еще э, с какими-то командами, которые занимают там третье место. Все кричали, сенсация будет, заря будет, э, это, заря будет на том месте, на котором она будет. Это все прекрасно понимают. А мы будем на том месте, на котором нам положено. Если мы в этом, в этом чемпионате не выиграем золотые медали, в этом конкретном, хотя поверьте мне, мы поборемся, то мы в следующем чемпионате опять включимся в борьбу за золотые медали. Да, надо усиляться, селекция наша работает, но усиляться игроками, которые сильнее наших футболистов на сегодняшний день. Однозначно. Спасибо.